Yo tout le monde, j'espère que vous allez bien. Suite et possiblement fin de Chernobylite. On part directement, sans plus attendre. Pas de ralentir. On avait une dernière petite quête principale à faire. On devait rencontrer Voskov Kozlov. Le mec d'une... J'ai eu trop peur, je me suis dit pas ça dans la casa, mais... Allez, on est parti. Kozlov, putain, j'étais pas loin. Bon, ça, on a déjà eu l'appel. Voilà. Olivier, commence pas à me poser des questions. Mikhail, t'as rien comme quête? On a assigné tout le monde. Генерал Козлов, глава службы безопасности НАР. Oula la caméra, Человек qu'est-ce que tu из me fais? прошлого. Человек с прошлым. Ouais, j'ai plus déçu Я tout, donc хорошо j'y vais avec знаю du PQ таких les mecs, людей. hein. Они On fait говорят, que les что moyens du bord. мечтают о тихой и спокойной жизни, а сами жить не могут. Merde, j'ai passé, je suis con. Je croyais qu'elle me l'avait déjà dit, mais non, j'ai pas lancé la quête. Désolé Tati, Tatou, chez Tati Tatou. Un point d'interrogation. Напомнить тебе, что идти на эту встречу опасно. А идти туда одному чистое безумие. Смотри в оба, нет T'inquiète. ли там засады, ладно? Je vais faire bien attention, chef. Наверное, это здесь. Будь начеку. On l'a déjà eu. Elle m'a baisé de fou. Salope. Tiens, voilà. T'as même plus de batterie. Allez hop. Rien dans le coin. Non. On avait dit 6. C'est Kozlov ça? Là, je pourrais le headshot de la frère. On va aller faire le tour du bâtiment. De toute façon, à mon avis, c'est scripté, ça sert à rien que je fasse le malin. Monsieur Kozlov, bonjour. Je suis en chantier. Руки держи на виду. Я сюда не в казаков-разбойников пришел играть, профессор. Жду не... Возле железнодорожных путей есть вертолетная площадка. Отправляйся туда. Найди кнопку. И что потом? Нет, с тобой ничего не случится. Поверь мне. Потом возвращай. Ok, bon, je sais où il veut que j'aille. J'y ai été 40 fois affronter le stalker sinistre. Ok, je dis... Забей, Игорь. Если бы Козлов хотел тебе что-то рассказать, почему не рассказал сразу? À mon Что avis, ты имеешь в Olivier... виду? Это какая-то очень хитрая ловушка. Потом твое тело запихают в старую покрышку и сожгут. Я такое уже видел. Piège, Не лучшая ok. перспектива. Но я хочу докопаться до... Я у вертолета. По крайней мере, на этот счет Козлов не соврал. И теперь ты решил, что ему можно верить? Еще не поздно отступить. Возвращайся, а потом мы вместе выследим и прикончим этого гада. J'ai jamais dit ça, mais Olivier, t'es louche. Ça me fait trop bizarre de... Ok, mais encore. Il a cru que j'allais me faire baiser par ces créatures-là et m'y envoyer au casse-pipe. Stalker sinistre qui va spawn sur moi, il va me péter la gueule, je vous le dis.
Par où c'est qu'on rentre? Attention, 3, 2, 1... Заработало. Тихо иди. Не молчи, Игорь. Тут подземный бункер под вертолетной площадкой. Не ходи туда, я тебя прошу. Составим план. Вместе решим, что делать дальше. Я тебе расскажу, если что-нибудь найду. Un bunker souterrain, mais j'y accède comment au juste? Parce que mon perso il a regardé là. Attendez, je vais regarder la map. Je suis en train de bouffer des rats pour rien, le jeu, débloque-moi s'il te plaît. Après, si je suis aveugle aussi... Все интереснее и интереснее. Связь пропадает. Игорь! Оливер! Оборудование для слежки. Это не советское. Похоже, современное. Qu'est-ce que je dirais plutôt qui es-tu? Quoi? Je plaisante, je plaisante, je suis déjà... Où tu te trouves? Cherche-nous cela. Taraka de Matraï, ok. Кто-то следит за мной из-за всей нашей операции. Да у них тут все. Все мои слова, планы. Оливер! Оливер, прием! Куда ты подевался? Я уже решил, что потерял тебя. Я нашел в бункере кучу оборудования для слежки. Наверное, старый советский комплекс. Думаю, беспокоиться не о чем. Вовсе нет. Еще я нашел сведения о себе и о нашей миссии. Кто-то подслушивал каждый наш разговор на базе. Ты уверен? Может, это старые архивы КГБ? Все, что Oui, они ça va être ça, когда-то oui. на тебя накопали. Нет. Точно нет. Оборудование новейшее, да и... Черт возьми, Оливер, кто-то следит за каждым нашим шагом. Нужно это обсудить. Я скоро буду. Ты все видел. По глазам. Это у тебя нужно спросить. Мой дорогой профессор, у тебя острый ум. Нет, я за тобой не слежу. Это укрытие какого-то тайного агента. Я не знаю, на кого этот человек работает. И кто же он? Военный, со связями с иностранным агентом. Хватит загадок. Твой друг Оливер был с тобой все это время. Он единственный, подумай сам. Отбрось эмоции, и ты... Он работает на кого-то. Нар? Возможно. Если так, он... Но вся эта операция проводится неофициально. Иначе это поручит... И зачем ты мне это показал? Правильно думаешь. У меня свои причины. Но на этот раз Я не знаю, зачем ты здесь, Хименюк. Я не уверен, что ты думаешь, что знаешь. Но ты опираешься на чутье. В это сложно поверить. Но мы с тобой не так уж сильно... Мы оба потеряли кого-то. Потеряли близких. Да... Мы просто пешки на огромной шахматной... Но не все предопределено. И... Предположим, я тебе верю. Считай эту информацию о боли. Думаешь, мне нравится играть роль злого полковника Курц? Я приехал сюда, полагая, что это последнее, что работа на частную корпорацию позволит мне выйти в отставку. Глеб, у него никого не осталось, кроме меня. А вместо этого я по уши в мутных делах. Когда они почуяли, спрятали его. Ты ждешь от меня? Нет. Помоги мне найти его. Это не может быть... Что? Il est mort. Лучше расскажи, что тебе известно. Он имеет право знать, что его племянник мертв. Я дам ему время на то, чтобы оплакать утрату, но это не... Oui, je vais dire la vérité. Об этом говорить, но... Это самое безопасное место в зоне. Потом ваши бойцы... Вы лжете! Это... Мне жаль.
О, нет. Нет, я не верю. Donc on a terminé cette quête-là. Donc c'est sûr qu'on va avoir la fin du jeu après, qu'on va avoir tous les trophées du jeu. Yahoo! Bon allez brother, hein. Moi je suis désolé, ton neveu il est mort, j'ai plus rien à voir là-dedans, ça dégage. Je veux juste des réponses de ce bon vieux Olivier. Ah, putain, le PQ par contre ça déchire trop vite. Давай не будем ходить вокруг да около, Оливер. Козлов показал... Ого! Только не говоришь, как и любой ген... Так. Кто бы мог подумать? Наш бравый боец... Что? Крыса? On va croire Olivier. Козлов говорил очень убедительно, и все эти улики... Рад это слышать. Но вопросы у меня остались. Если это нар, Никогда не угадаешь, что у таких людей в голове. Tachko, je suis désolé mon brother. Je suis sincèrement désolé. Allez, tout le monde mange un petit coup. Ah ouais mais les gars, vous avez pas aimé ça? Je m'en fous que vous allez pas aimer ça, la putain de vorace. C'est mon choix, mauvais mo- Ah. Oh non! Oh la mission elle va plus du cul, je vous le dis les mecs. Tais-toi, je voulais juste accéder à mon casier, chill chef. Revolver, vive... Je ferai pas la blague. Bon. Je sais pas quoi vous dire les mecs hein. что случилось? Привет. Только при... Что нового? Конечно, я опану. Да, мне нужно Nos добро... relations sont toutes mauvaises, mais cela dit, tu peux m'entraîner à quelque chose? Толь- Allez, full inventaire, allez hop. Ну, продолжи. Ты... Вот. Carré. J'ai adoré sa partie sur le... Ah non, rien en fait. Carré. Хорошо. Приятно работать с тем, кому не все Привет, равно. Так caca устала boudin слушать, fou. Что как другие случилось, ноют. Игорь? Слушай. Ну, Отлично. Ils auraient pu faire un truc pour avoir toutes les perks du jeu, hein. En vrai de vrai. En zar de zar. ладно. Основы мы разобрали. Я научу тебя. Не прилипай к укрытию. Держись от него и постарайся лишний раз не высовываться. Ну ладно. Отлично. Продолжай тренировки. И скоро станешь De настоящим. toute façon, c'est un Canadien, les Canadiens sont tous gentils, on peut pas lui en vouloir. Le théorème de la gentillesse des Canadiens. Mikhail. Миша, ты... Отлично. Чего мы вообще сюда приперлись? А, да! Нет, Fin de l'entraînement. хрена ли тебе? Миша, ты... Газ? Отлично. Des compétences de salopard, hein, finalement. Чем мы там занимались?
Je l'ai fait à distance le truc. Часики тикают, Игорь. Осталось 40 секунд. Fils de Bliette. Время не ждет. Осталось 20 секунд. Pardon. Шевели булками, профессор. 10 секунд. Les cuisses maigrichonnes. Fils de pute, va. Et à la maison, est-ce qu'il y a des trucs? Время! Выше! Неплохо для ученого динозавра вроде тебя. Fils de pute, un intello d'une autre époque, il m'a appris. Ok. А ты неплохо справляешься, профессор. Как дела, Мы еще вырастим из Привет. тебя сталкера. Если, конечно, Только ты не прямо- подохнешь тут, как последний кретин. Что случилось? Только прямо... Чем могу Ouais, j'ai tous tes perks, carré. Par contre, je suis bien content qu'il n'y ait pas d'objectif trouver toutes les photos de Tatiana. Parce que ta mère, à un moment. Ta mère la folasse qui bouffe. Messieurs, Послушайте. dames, Пора нанести удар по электростанции. Мы знаем, что будет непросто. Мы уже пробовали и... вернулись не все. Но теперь мы умнее. Мы лучше подготовлены. Я уверен, у нас получится. Мы обязаны это сделать. Это единственный способ найти Татьяну и покончить с Нар. Мышонок, ты хочешь нанести удар прямо в сердце крысиному королю. Но удалось ли тебе узнать все возможное о его план? Еще в 90-х у меня Татьяна и ее ребенок были их подопытными. Нужно действовать сейчас. А что насчет этого урода? Его зовут Борис Мы были близкими друзьями. Я, он и Таня. Он проводил на себе эксперименты с чернобылитом и обрел невероятные способности. Ты знаешь, чем Нар на самом деле занимается на станции? Нар хочет создать стабильную способности Татьяны. Сложно сказать, что произойдет, если они добьются. Они могут впустить в наш мир, но мы не узнаем, что... Шикарная речь, профессор. Серьезно? Да, у нас есть все. Никто из нас раньше не участвовал... Бесит, когда одна организация получает столько власти. К тому же для меня... Ты знаешь, во что я верю, мышонок? Я присоединился к вам из-за денег. Но завершу дело. Я готова на все, чтобы защитить своих людей и выгнать отсюда Нар. Думаешь, я дам заднюю и пропущу самое веселье? Спасибо за доверие. Врасплох мы их не застанем. Наровцы давно дали нам понять, что они готовы схватить кто-нибудь из вас. Переоденется в форму офицера. У нас только две формы, Нар. Я пойду. Мне будет несложно прикинуться офицером. Тебе нужен тот, кто не станет паниковать, когда все пойдет не по плану. Ты что, надумал идти без меня? Так, осталось еще одна. Нар наверняка усилила цифровую но опытный хакер. Я тот, кто тебе нужен, мышонок. Электронь. Хакером я бы себя не назвала, но кое-что умею. Нужно, Таракан. чтобы кто-то прикрыл нас. Если... Я не слишком люблю огнестрел, но С такой рукой я... О чем тут раздумывать? И последнее, но не менее важное. Шпион. Да я годами наблюдаю, как эти... Я знаю Ну что, allez, on confirme les choix les mecs, on y va.
Comme ça, même si Olivier me trahit, sache que je lui mets une balle dans la tête à ce... Вот и все, моя любовь. Финишная прямая. Ты через столько Oui, Tatiana, je vais te прошёл sauver, ради mon меня. amour bébé chaton ange. Убедись, что ты готов. Потому что сейчас тебе понадобится все. Ум, сила, Ouais, ils vont être loyaux parce qu'ils me надёжный détestent план, tous, верность mais... союзников. Удачи, любимый. Ну вот и все. Наше время пришло. А дальше будь что будет. Ну что, все готово? Начинаем операцию конвоирования пленника. Я готов. Хотя рука все еще чертовски болит. Если формы будет мало, мы предъявим им козырь. Их внутренний отзыв и пароль. Они говорят, мы укротили бурю, а ответить нужно. И оседлали гром. Не забудьте, Souvenez-vous-en. пока мы не полезли в пасть дьяволу, хочу еще раз убедиться, что все готово. Как ты, техник? Удалось попасть в их систему? Я внутри, мышонок. Что мне сделать? Перегрузить систему? Обойти защиту? Только скажи, и будет сделано. Но не торопись с решением. После того, как начнем, они наверняка меня быстро выкинут. Как выживают мои глаза и уши? Глаза горят, уши на макушке. У меня есть планы и ходы. Я слышу унылую болтовню этих говнюков так четко, как будто они сидят у меня под боком. Не волнуйся, Игорь. С моей помощью это будет не сложнее, чем в магаз Merde, je за vais prendre пивом les bébés. сгонять. Bah tant pis. Снайпер на позиции? Удалось найти хорошую точку? Я готова, Игорь. Чувствую себя отлично. Как в старые добрые времена на охоте. Могла бы снять муху с твоего рукава. Allez, Тут несколько постовых возле nous ворот. y est. Первые Я определенно могу снять их по-быстрому. У меня глушитель, даже позицию не придется менять. Лучше используй боковой ход. Если захочешь, сам... Не забывай, что ты пленник, Игорь. Грустный, потерявший надежду. Звучит логично. Найти его не так-то просто. Но я могу помочь. Живо окажешься на той стороне, а эти уроды даже не... Ok, bon. Je sais pas ce que je fais les mecs, je vous le dis. Pas envie d'entrer par la grande porte. On sait qui est Sachko, on sait qui est Oliver. Sachko le maigrichon à gauche. Carré. Comme ça on se fait pas interroger dès le départ. Ils ont interverti leur place là. Пока все идет неплохо. Но дальше будет хуже. НАР обновила систему безопасности. Насчет электроники не волнуйся, а вот этот открытый двор — неприятный сюрприз. Ты торчишь там как хер на именинах, Игорь. Будь очень осторожен. Sympa. Проверка безопасности. Раньше это был... Я уже нашел нужную базу данных. Загружу. Часть из них я не вижу. Прицелиться не получится. Может, это их отвлечет, и тебе хватит времени проскочить. Систему безопасности НАР может взломать достаточно опытный техно... Как только сканер считает мою биометрию, прикрытию конец.
Vas-y, Не нравится ход? Минуточку. Идем. Немного... Vas-y, mon petit Tarakan. C'était le choix le plus judicieux, je pense. À mon humble avis. Je commence à taper des esquives, frère. Wesh, les gars, vous n'achavez de fou, hein. Vous n'achavez de verbe, je n'achave, tu n'achaves, il n'achave, nous n'achavons, vous n'achavez. Il n'achave. Должен быть где-то поблизости. ENT, évidemment. Большая металлическая дверь в служебный коридор. Ничего сложного. Помнишь заряды, которые я готовил для дверей? Мощные, но тихие. Режут сталь, как раскаленный нож масла. Хотя можешь оставить их на потом. Не высовывайся, Игорь. Там хренов сна... Хорошая Радиопереговоры подслушал. Они тебя еще не засекли. Ну, Черт. Если... Возможно, я смогу удаленно открыть дверь. Давай-ка я уложу этого парня на платформе. И шуми так... Сигнализация подсоединена к замку. Хорошо. в яблочко. Carré. Déjà lui. Ah mais ça fait quand même sonner l'alarme. Нам удалось попасть внутрь. На какое-то время мы в безопасности. Эти туннели ведут прямо к реактору. Оттуда добраться до ковчега. Вот что за хрень? Трещит так, будто сейчас... Putain. Это не Je m'en vais partout, je suis un gros dégueulasse. Электросеть на станции древняя. Вот-вот рассыпется. Нужно найти способ куда под напряжением. Не прикасайся к ней. Électrisé ou électrocuté? Я добрался до распределителя. Ты слушал меня, мышонок? Я могу удаленно отключить весь... Я не могу выстрелить в распределительный щит, так? Придется отключать все вручную, но это наверняка выведет меня. Non, non, pas hors jeu. Je vais le faire moi-même ça. Faut que je sabote aucun des deux. Ладно. Электричество отключили. Ну, наконец-то. Wesh, les gars, vous vous téléportez à ce niveau-là, c'est une folie. Ah mais y a pas à courir comme ça, je vous le dis, hein. Perso qui va taper une crise d'asthme là. Fils de pute, il l'a tué. Эй, ты в порядке, Оливер? Из-за тебя твой друг погиб от удара током. Твоя небрежность стоила ему жизни. Ты умный человек, Игорь. Почему ты это допустил? Тебе стоило это предвидеть. Au moins c'était le traître, il est die. Оливер, мы должны ему помочь. Для него все закончилось, Игорь. Но нам нельзя сдаваться. Ah, c'est nique sa mère la pute, frère, j'ai trop le seum. Après, Tarakan, je vous ai fait beaucoup de choses, j'avais pas forcément envie qu'il se Мы приближаемся к реактору. fasse choper. Похоже, мимо основных сил безопасности мы проскочили. Если действовать аккуратно, все должно пройти по плану. Давай-ка там поаккуратнее, Игорь. Тут везде толпа этих ублюдков. Нар усилила охрану ковчега. Черт его знает почему. Либо готовится к чему-то, либо... Я в золотом коридоре. Похоже, Не дури, Игорь. Давай я об этом позабочусь. Пора разыграть козырь с конвоированием пленника. хорошо. Отличный выбор, профи.
Carré. Elle les a fumax à une vitesse. J'ai trop le seum pour Oliver. Je l'ai défendu, mais... Écoutez, tant qu'on a une bonne fin... Черт. Я могу помочь, Игорь. Тебе все равно больше не нужно прикрытие снайпера. Подберусь поближе, подниму тревогу и заставлю ученых эвакуироваться. Если понадобится... У этих умников есть свой канал связи. Я могу использовать свои непревзойденные. Сегодня великий крысолов к тебе. Хреновый расклад. Даже если они поверят в нас... Couper le courant. Мне нравится ход твоей... Хорошо, мышат. Внимание! Алярм! Ахтунг! Реактор сейчас взорвется! Спасайтесь, кто Je vais может! péter un plomb, on va te faire Это enculer, еще Mikhail. что за бред? Реактор не может взорваться. Похер, Толя. Перерыв, значит перерыв. Carré. Bon, le jeu d'acteur en carton, par contre, je vais péter une durite. Hein. Sache quoi, il va se faire tuer par le Stalker sinistre à tous les coups. Perte humaine non négligeable. Hein. Эти старые вентиляционные шахты выведут меня прямо к ковчегу. А это что за хрень? Она всегда тут... Дверь — это ловушка. Стоит ее тронуть, и я проведу последние минуты, корчась. Мышонок, вентиляционные шахты обычно не охранят. Главный генератор в зоне видимости. Если я выведу его из строя, у тебя... Погоди, Игорь! Помнишь карту, которую ты одолжил у этого гада Семенова? На ней есть другой... Взрывчатка Сашко. Отойди. Взорвем дверь. On va mettre les charges de Sachko. Hein. Ah, c'est de la... Thermite? Non, je sais plus comment ça s'appelle. Bizarre. Torche, truc, brûleur de Chernobylite. Ouais, non, il y en a partout en fait. Peut-être pas des trous dans les murs. J'essaye nothing, guys. Pardon. Oh là là. Chef, t'es en train de péter un Gitz là. Здравствуй, Игорь. Я тебя ждал. Oh, bonjour Igor. Bonjour mon ami. Семенов? Ты просто... Ты здорово... Где Таня? Ты всегда знал, где она. В смысле? Ты должен... Если ты... О, хватит. Прекрати. После всего, что ты видел, всего, что ты понял, я поясню, если у тебя не хватает смелости самому сделать вывод. И всегда была. Да, были другие. Мы используем Татьяну, чтобы создать... Она отправится туда и поможет нам добраться до ядра. Это безумие. Господи боже. Этот взрыв... Забудь про слезливые сантименты, Игорь. Есть только все остальное подмена, попытки оправдать бессмысл. А ты, моя самая, тебе суждено было стать особенным. И весь этот потенциал, я подвел тебя. Да, не нужно со мной спорить. Я спасу Татьяну. К сожалению, я вынужден... Quoi, je suis bloqué. Sachko. Sachko, fallait tirer, Sachko. Да что с тобой такое, Игорь? Нельзя быть таким безрассудным. Ну как можно было этого не предвидеть? В этой Кати. реальности судьба твоего союзника предопределена.
Единственное, что ты можешь сделать, понять, Non, il что va к se faire ней tuer, привело. il va se faire tuer, Sachko, non. Fais chier. Ой, Нар за это заплатит. Сашко, ты меня слышишь? Скажи что-нибудь. Ему уже не помочь, Игорь. Нам нужно двигаться дальше. Je sais pas si on peut sauver tout le monde ou pas. Вы слышали команду? Вперед! Приказ был защитить лабораторию. Черт. Похоже, придется пробиваться с боем. Эти люди — последнее препятствие между мной и Татьяной. У меня есть идея, Игорь. У меня еще осталась взрывчатка. Я могу проскользнуть мимо. Поверь, я не спешу на тот свет, но... Сука! Вот это отстой! Жаль, что никто внутри не может отвлечь внимание. Non, non, on va arrêter de sacrifier du monde, frère. Цель обнаружена! Огонь по готовности! Повторяю, нашего убили! Je vais tous vous fumax, les mecs. Non, non, c'est hors de question que je... Ça y est, frère, j'ai tué toute la Terre. Ça suffit. Ah, picoler un... J'ai pas d'alcool. Ah, j'ai du sel apaisant. La phrase de fou, j'ai pas d'alcool. J'ai hurlé ça, hein, tout va bien. Faut que je sois sain d'esprit quand je vais revoir Tatiana... Tati, chez Tati Tatou. Plus de retour en arrière, les mecs. Татьяна, Rajbi, сука. Игорь, мой малыш, столько лет прошло. ты знал. В глубине. Ты не должен был приходить. Это ошибка. Мы вместе. Как ты меня назвала? Ничего нельзя поделать. Ты должен положить это... Какую связь? Наша связь сильнее. Иди, хря. Что найти? Не могу больше ждать. Пожалуйста, просто Таня, иди. Татьяна, Борис, ничего не... реактор. Что же делать? Черт. J'aime pas ça, les mecs. Ouais, c'est bon, j'ai compris, faut que je tue Boris. Quand elle a dit abomination nous, à parler de Boris, parlait pas de moi, t'inquiète. Igor l'égocentrique. Ah, fils de... Ah, vas-y, viens pour le 1v1 final. ты сюда? Не морочь мне голову. Как скажешь. Ладно. Чего ты нас... А это не очевидно? Возможно, тебя это удивит. Каким это образом? Мы пытались достичь одной и той же цели. Но все это... Да ладно, старина. Давай начнем. Je vais mettre l'hypothèse que vous êtes tous les deux la même personne. Ты? В этом есть доля правды. Но есть вопрос поважнее. Потому что ты не профессор Игорь Хименюк. И защитить меня? Если бы я хотел тебя убить, Хватит уже C'est vrai. говорить загадками. принять правду тяжело. Татьяна не твоя невеста, а моя. Ты мой клон в каком-то смысле. О чем ты говоришь? Татьяна не могла иметь детей. Для нас это было трагедией. Но когда Семенов арестовал ее после, ему нужно было, чтобы я остался на проекте. То, что случилось дальше. Она родила мальчика. Тебя. Чернобурит. Attends, je suis le fils de Tatiana? Непостижимое влияние. Я не знал, что с тобой делать. Но Семенов
Очевидно, и вот однажды ночью Татьяна, она умоляла меня отвидеть. Ты утверждаешь, что я сын Татьяны, Конечно, не помнишь. Ты выглядел как подросток. Той ночью было... Свитер? Да. Это могло послужить триггером. Может... Je vais me taper ma mère. из Pardon. мечтаний Oh, la Татьяны, phrase de fou. Ее ожиданий. Les mecs, c'est une blague. Думаю, процесс как-то... Но она звала меня все это время. Боюсь, тебя одурачили, мой... Чернобылит? Они были такими реальными. Она хотела, чтобы ты пришел сюда. Après, la voix ressemble beaucoup à la mienne. Hein. Прислал мне фото Татьяны. Они были реальны. Это наверняка Семенов. Я правда надеялся, что ты будешь держаться отсюда подальше. Но теперь уже столько один... Подожди. Мы только что обсудили. De pute. Fils de pute. Et je vais te baiser, c'est bon. Allez. C'est des FPS, c'est tout simple à comprendre. Voilà. Обещаю, твоя смерть будет быстрой. Ради Татьяны. Je vais l'enculer, c'est bon. Не хватит сил, чтобы спасти Таню. Только я могу это сделать. Non, c'est sûr, il est fou, frère. Vas-y, viens. Oh putain, faut que je recharge. Думаешь, ты лучше меня? Zone d'explosion, ok. Zone d'explosion en fait parce qu'on a Tchernobyl en fait les mecs. Мне Yeah! жаль, но другого выхода нет. Comment ça il est à 0 PV? Ah ouais, tu veux jouer avec les téléporteurs, fils de pute, va. Phase 2, vas-y, phase 2. De toute façon, j'ai les munes qu'il faut, je vais baiser ta mère, fils de pute, sur le cœur sinistre de merde. De toute façon, t'es pas Igor, t'es Boris, t'as voulu voler ma femme. Comment ça, tu... Deux. Un kill away. Comme si je lui avais coupé un poumon là, non? Mec a pas compris le jeu. Нужно силовое поле, чтобы победить тебя. Оливер! Что? Да. В последнее узнаешь Откуда у тебя... от тебя. Я? В реальности, в которой ты облажался, дружище. Вот Ты утверждаешь? ад, Игорь. Куда ты собрался? Обратно в мой долбанный мир, разумеется. Ты меня... Погоди. Не упусти шанс, который я... Oliver est pas... Oh putain de merde. Non! Le jeu c'est un chef-d'œuvre, voilà, je le dis, j'ai pas peur de le dire. Tchernobylite, chef-d'œuvre. Absolute cinéma, 10 sur 10. Все кончено, сынок. Закрой портал. Сын, Просто отпусти. у тебя. Пройди через портал. Нет. Нет, не... Пора покончить с этим раз и навсегда. Если слышите меня, бегите отсюда как можно быстрее. Спасайтесь! C'est vraiment elle qui me parle, est-ce qu'elle souffre vraiment?
J'ai tué 2 personnes, frère. Je peux pas être égoïste. Faut que je me casse. Voilà, c'est tout. Il y a un moment, les mecs... J'ai trop merdé, je pense. Je pense que vraiment ma fin, elle est désastreuse même. Je sais pas si j'ai fait le bon choix, mais... Спасибо, что указала мне правильный путь. Я этого не забуду, клянусь. Прощай. Теперь ты найдешь покой. J'ai la dalle de... C'est vrai que j'ai de la bouillie, j'ai plein de trucs à bouffer. Товарищам, что именно произошло на станции. Но после возвращения он изменился. Чернобылит полностью исчез. Его больше нет в зоне. Ok. Est-ce qu'on aurait fait le bon choix du coup? Сталкеры Игоря вытеснили оставшиеся войска НАР, а некоторых даже убедили перейти на их сторону. Pour l'instant que du positif. Теперь они помогают самоселам, выслеживая тех немногих монстров, которые все еще бродят по округе. On a eu une bonne fin. Оливер так и не получил возможности изменить прошлое и предотвратить засаду, из-за которой погибла его команда. Его одержимость почти толкнула его на темный путь предательства. Но он искупил свою ошибку, помогая Игорю с его миссией. Donc И c'est хотя bien ce que je Оливеру disais. пришлось отдать за это жизнь, он действовал ради чего-то большего, чем он сам. И свои последние минуты он встретил стойко. Tant mieux. Enfin, tant mieux, il est mort quand même. Несмотря ни на что, смелость и решительность Оливера никогда не забудут в зоне. Mérité. Oliver. Это странное место так и останется памятником сломленным героям со сложной судьбой. Жизнь Михаила всегда была полна насилия. Игорь никогда не встречал такого озлобленного, такого несносного человека. Но Михаил всегда был отчаянно честен. И с собой, и с другими. Михаилом двигало желание отомстить за смерть своих друзей. Но общение с Игорем постепенно научило его ценить и человечность тоже. On a sauvé Mikhail. Несмотря на грубость Михаила, на черноту его души, Игорь привязался к этому нервному сталкеру и считал его надежным союзником. Михаил решил остаться в зоне. И вместе с остальными... Ah putain, Mikhail, le goat, frère. Дом. Je suis heureux qu'il ait une fin. Сашко всегда был известен в зоне как одиночка и отчаянный смельчак. Жизнь не была Là, on voit ses yeux pour de vrai. И со временем он научился полагаться только на себя. Его борьба с НАР началась с желания узнать, как погиб его брат Руслан. Но стремление Игоря найти Татьяну держало Сашко на плаву до самого конца. Ah, ça casse les couilles, ça, par contre. Свои последние минуты он встретил с чувством, которое выпадает испытать не каждому. Без сожалений. Non, je pourrais pas dire que c'est bien. Je m'en veux parce qu'en vrai, ça fait... On dirait vraiment un gosse. Он умер так же, как и жил, смело сражаясь за тех, кто рядом. И этого было достаточно. Il a eu une mort plus ou moins heureuse. Крестовый поход Таракана против Крысиного Короля завершился. Он C'est vrai, едва Таракан? выжил в зоне и понимал, что его время на исходе. Теперь кто-то другой должен продолжить его дело и уничтожить зло на электростанции. Oh, l'ancien. L'ancien va transmettre le pouvoir? Но Таракан не боялся. Он ведь хорошо подготовил Игоря и остальных. L'ancien est parti. Enfin, il est pas mort, mais... Мы так и не узнали, кем на самом деле был Таракан. Безумец, святой или шпион. J'avoue que par contre, c'est un mystère. Hein. Je vais aller voir après sur internet s'il y a moyen de savoir qui est Tarakan. Но кое-что сомнений не вызывает.
старик был настоящим сыном Припяти. Его душа будет вечно Donc il a que les парить mauvaises над этими personnes. лесами и болотами. Когда все закончилось, мысли Ольги вернулись к ее матери и к судьбе самоселов. Она присоединилась к Игорю, потому что знала, что значит жить с дырой в душе, тоскуя по ушедшим. Ok. Après, Olga, j'ai moins d'affect, on a passé moins de temps ensemble, mais... Тревожный подросток из Минска. Ольга и не думала, что однажды станет борцом за свободу. Но иногда обычная встреча, произошедшая в нужный момент, радикально меняет нашу судьбу. Par contre, Cara design de fou, hein, Olga. Жизнь – непредсказуемая штука. Ольга решила остаться охотницей и рейнджером в лесах Припяти, вселяя страх в сердца тех, кто хотел навредить ее людям. Tant mieux. Je veux dire, elle est restée fidèle à elle-même pour l'instant. Как и многие до него, генерал Козлов совершил немало ошибок в погоне за хорошей жизнью. Ah, Война научила его, что потери и жестокость неизбежны. Она сделала его равнодушным к человеческим j'ai страданиям. envie d'aller voir plein de contenu sur Tarakan après. Enfin, sur Tarakan, sur... Je me vomis dessus, Благодаря Tchernobyl. своему племяннику Глебу, Козлов рассмотрел возможность повести свою жизнь по новой траектории. Он Oh. понял, что некоторые победы обходятся слишком дорого. Ah, donc on a même fait changer le grand méchant... Enfin, le grand méchant, le toutou. Козлов вовремя покинул Нар и доживал своей жизни в покое и Ah, созерцании. donc il s'est barré, il a Там, survécu. где даже Нар не Bah могли écoutez, приготовиться. good ending même pour le méchant, c'est cool, en soi. Амбиции и нездоровые импульсы чуть не стоили Семенову жизни. Он А был lui, qu'est-ce qu'il lui est блестящим ученым, но так и не смирился с распадом Советского Союза. Ouais, donc lui c'était un soviétique pur dur, quoi. Даже не будучи убежденным коммунистом, он не мог справиться с возникшим хаосом, который так ясно отражал пустоту его собственного сердца. Он погнался за мечтой о Чернобылите, в надежде, что его эксперименты положат начало Oula, bah новому lui il a du mal tourner, миропорядку. mon copain. В реальности он просто пытался заполнить болезненную пустоту. Ah ouais, в c'est своей violent, душе. mais après réel, hein. Enfin, je pense. Встреча с его бывшим студентом Игорем спасла Семенову жизнь. Хоть он никогда бы и не подумал, что такое вообще возможно. J'avoue que Перед ouais, лицом ouais, on l'a sauvé. смертельной опасности он понял, что больше не позволит собственным демонам контролировать его судьбу. Он покинул зону, надеясь, что найти успокоение еще не поздно. Без интеллекта Семенова Нар распался и исчез. Большинство наемников были убиты тенями или самоселами. Столкнувшись с огромными потерями, инвесторы отозвали финансирование. Только пустые казармы и заброшенные лаборатории на территории зоны напоминают о том, куда приводят нездоровые амбиции, замешанные на человеческих страданиях. J'ai tous les trophées du jeu. On a eu une fin plutôt... Alors. Je vais mettre la cam. Je trouve que nous avons eu une fin... Alors déjà... Attendez, que je mette ça sur le Discord de l'Axamok. Je crois que c'est ça pour avoir un beau screen. Enfin, un screen crop comme il se doit. C'est... Non, j'ai lancé internet. Je fais n'importe quoi, les mecs. Je vous le dis, je fais n'importe quoi. Where is Tim? Il est là. C'est ça? J'ai oublié une lettre. Donc, excusez-moi, je suis en train de mettre ça sur le Discord de la communauté. N'hésitez pas à rejoindre le Discord de la Xamok TV qui est en description de ce live actuellement. Je trouve, personnellement, qu'on a eu une fin... Alors, pour Oliver, du coup, en coupant le courant moi-même, on a eu confirmation qu'il aurait pu nous trahir. Le bot. Oh, tu tombes au mauvais moment, le bot.
Vraiment, quand je peux te ban le plus vite possible. Je trouve qu'on a eu une fin assez cool. Dans le sens où Oliver n'a pas pu nous trahir. Au contraire, il nous a sauvés. Il a tué... comment je veux dire Boris ou nous. Parce que ça, honnêtement, je me pose toujours la question. Je n'arrive pas à savoir... Attendez, je vais changer la catégorie du live. Non. Et je suis en discussion. Voilà. Donc, Oliver a pu nous trahir, mais il nous a sauvé la vie face à Boris ou Igor, entre guillemets. Ce qui est, dans tous les cas... Putain, les boutons que j'ai sur la gueule. Bref. Ce qui est, dans tous les cas, une porte de sortie assez merveilleuse. Voilà. Il nous a offert la victoire. Et c'est aussi pour ça que j'ai choisi de tuer Tatiana, qui pour moi était déjà... Je veux dire, c'est littéralement le patient zéro, Tatiana, donc on va pas se mentir sur le fait que... Je sais pas si on aurait pu la récupérer, machin. J'aimerais voir toutes les fins. On va aller voir sur YouTube s'il y a plusieurs fins à... Enfin, il y a plusieurs fins, mais on va aller voir toutes les fins si elles y sont sur YouTube de Chernobylite. En tout cas, je suis heureux. Voilà. Le seul truc qui me fait chier, c'est est-ce qu'on aurait pu sauver Sachko? Parce que Sachko, il est mort... bon, on nous dit... Attendez, parce que... Ouah, mon œil bleu, magnifique. On nous dit que Sachko est mort sans regret, entre guillemets, parce qu'il a protégé les siens, donc nous. Et d'ailleurs, je trouve que le jeu a pas mis l'accent assez sur le fait que... Après, j'ai passé pas mal de dialogues, mais... Sur les sentiments entre persos, parce que, vous voyez, j'étais soi-disant en mauvaise relation avec tous les persos sauf Tarakan. Et pourtant... Bah, je trouve pas que sur la fin, ils avaient l'air de m'en vouloir sincèrement. C'est-à-dire, Olga a tout fait pour moi. Tous les persos ont fait tout ce qu'ils pouvaient pour moi. J'ai fini en 18h le jeu. Franchement, 1 heure pour moi. J'abuse un peu, mais bref. Il y a beaucoup de choses que j'aimerais savoir. Je pense que c'est Internet qui va nous apporter les réponses. Je vais aller sur YouTube. Je vais voir ça de suite. Vaut-il le coup? Alors ça, je m'en fous des tests sur le jeu. Je me souvenais même pas que Wankill avait fait une vidéo dessus. Une alternative viable à Soul... Ah oui. Bah... Alors. C'est pareil. Vous voyez mon écran. Je ne suis pas sûr qu'on puisse comparer les deux jeux. Il y a des stalkers, oui. Il y a l'Ukraine, évidemment. Il y a Tchernobyl, évidemment. Je vous remets la cam, excusez-moi. Je sais pas si on peut considérer ça comme une alternative. Je pense que c'est un jeu à part entière. Je vais être honnête. Attendez, j'essaie juste de chercher les fins. All Endings, Wolfsrug 4K. Ok. On va se regarder ça après. Je pense que ça ne devrait pas être comparé à Stalker, dans le sens où déjà, bah, le scénario, l'histoire, tout est beaucoup plus poussé. Alors, comme j'ai dit tout à l'heure, sur le côté relationnel humain, malheureusement non. Mais il y a un truc de rencontre, il y a un truc de map prédéfini, mais d'événements sur la même map en même temps. En fait, Stalker, n'importe quoi, Chernobylite, si j'ai le courage, je ne promets rien, je m'avance peut-être un peu vite, mais j'aimerais en faire une vidéo. À quel point ça m'a marqué, à quel point ça m'a... Parce que la dernière fois que j'ai pu jouer à un jeu... Bah, c'était Stalker, c'était sur avec comment ça s'appelle le truc pour jouer sur un PC à distance, bref, truc que Wankill Studio utilise sur le PC de mon ancien meilleur ami Elliot, voilà, qui m'a
plus ou moins introduit à l'univers Stalker. J'étais passionné, j'aimais beaucoup le côté post-apocalyptique, pays de l'Est et tout ça, mais je dois avouer que j'ai toujours été nul pour me connaître pour reconnaître un jeu ou ce genre de choses. Et c'est lui qui m'a introduit à l'univers Stalker. Voilà. Et donc du coup j'avais pu jouer sur son PC à distance à Stalker qui est beaucoup plus... Enfin après là j'ai joué en mode facile parce que comme je vous ai dit j'ai enchaîné beaucoup de jeux compliqués. J'ai joué en mode facile à Chernobylite mais qui est beaucoup plus rudimentaire je dirais. Voilà. Après j'ai fait Stalker 2 aussi. Enfin le Stalker 2. Pour moi, et ça va être dur parce que pourtant j'ai passé des heures dessus, Stalker 2, est moins bon que Chernobylite. En tout cas dans l'écriture, je ne le trouve pas aussi mémorable que Chernobylite. Chernobylite 2 est là. Je sais pas si j'ai eu mes thunes, je vais regarder de suite. Mais attendez-vous que j'enchaîne sur du Chernobylite 2. Hein. Parce que je veux savoir, pour moi c'est un excellent jeu, voilà machin. J'ai eu mes sous. Chernobylite 2, je vous le dis, ça va partir dans la même lignée. Hein. Voilà, pour moi c'est chef-d'œuvresque. Ça n'existe pas, mais voilà, et c'est tout. Je peux pas dire mieux, les amis. Merci Chernobylite d'exister. Je connais même pas le studio qui l'a fait, je ne sais rien sur le jeu. Discussion, non, guide, discussion, page du magasin. Allez, sur la page du magasin, oui, je suis né le 2 novembre 2001. Très positif, vous voyez que du très positif sur la Complete Edition. J'aimerais avoir un... Oui, bon, moins de 18, je trouve pas que ça le vaille vraiment. Il n'y a pas beaucoup de gore, il n'y a pas beaucoup de quoi que ce soit. Ah, il a quand même été vachement encensé. Hein. Il a quand même pris beaucoup de récompenses, mais... 29€ pour Chernobylite 2, ça les mérite. Honnêtement, ça les mérite. Par exemple, vous voyez là, actuellement, j'ai la page de l'original soundtrack. Bah, je vais l'acheter de suite. Je vais continuer mes achats, je suis un abruti. Mais ouais, c'est un jeu marquant. C'est un jeu qui mérite beaucoup de choses. Oui, j'accepte. Vous ne voyez pas mon écran, Dieu merci, mais évidemment, j'achète. Ah, ma banque veut la validation que je vais faire de suite. Et voilà, pour moi, Chernobylite, c'est un jeu qui mérite. Voilà, c'est bon, je valide le paiement. Je veux la soundtrack tout de suite. Je sais pas si on peut se passer des musiques du jeu derrière. Installer le contenu, évidemment. Oui. Oui, je dis oui. Il va se DL one shot, j'imagine. Ah non, pas one shot. Après, c'est vrai que je suis pas en internet ici. Vivant dans un foyer jeune travailleur, je suis en Wi-Fi. Cela dit, plutôt bon Wi-Fi parce que vous me voyez en 1080 60 fps actuellement, donc j'aurais tort de me plaindre. Et voilà quoi. Donc est-ce qu'on peut écouter l'album? Alors. Il y a un lecteur intégré. Je suis con, je voulais baisser le son, j'ai reculé la musique. Voilà, je vous le dis, c'est pour moi, je vous le dis honnêtement, un chef-d'œuvre. En fait, je vous explique, j'ai enchaîné avec des jeux EA, des jeux... j'ai Red Dead, s'il m'a marqué beaucoup. Mais des gros jeux. Et franchement, très honnêtement, Chernobylite, ça m'a mis une claque. Alors, bande son, j'en ai 4. Ah non, j'en ai qu'une. Je sais pas pourquoi je me dis 4, mais... Donc je peux retrouver... Enfin, je suis heureux, je peux écouter les musiques de ce chef-d'œuvre. J'ai Deezer, puisque fuck Spotify et leurs IA et leur soutien à Israël, mais... Voilà, je suis heureux. Juste, je vous le dis, ça m'a rendu heureux comme jeu.
Maintenant, on va aller se regarder une petite vidéo. Un petit like. Сын, хорошо. Это убьет ее. Есть другой путь. Только страдать. Je passe pour voir où est-ce que ça nous emmène. Ok, il a fait destroyer le portal, donc c'est pas la fin qui nous intéresse. Ah, tout le monde y est gentil, tout le monde y est beau. Bon, il a pas la même fin que nous. Да тебя прикрывал. Какого... Нет, смотри. Все, что случилось. Но как? Я проходил через червоточины. Ouais, j'ai un petit peu le game pour mettre en x2 les mecs. Времени в том смысле, как их понимает Оливер. Нет, что создает собственный Qu'est-ce qu'il a fait comme erreur? континуум. Я. Каждый раз, когда ты принимаешь или отменяешь решение, ты перекручиваешь все измерение. Потому что ты часть меня. À chaque fois que tu fais, enfin que tu ne prends pas une décision, cela crée une entière dimension. Putain, ok. Из того же многомерного вещества. Ты определенно бог. Являешься и не являешься собой. Bah du coup on n'a pas eu la même fin lui et moi. Я покажу тебе истину. А потом все остальное уже будет неважно. Чего ты от меня хочешь? Ты когда-нибудь задумывался, почему, несмотря на весь прогресс технологий, вы, люди, так стремитесь к саморазрушению? Зачем вам разрушать собственную экосистему? Почему вы не можете перестать убивать другого и снова выгоды? Если ты собираешься сбить меня с толку, большинство людей — самовлюбленные засранцы. Мне не нужен потусторонний разум, чтобы до этого додуматься. Так, а дальше что? Ты предложишь какой-то новый мировой порядок, который возвестит... Думать, что ты такой нигилист. Но этого, наверное, стоило ожидать. Je me suis fait traiter de nihiliste. Нового миропорядка не хватит, чтобы спасти вас. Ah, c'est pas от all самих ending себя. ça, chef. Вы по природе своей... Вечную зону боевых действий. Хватало сил. Они никогда не покинут зону. Она стала их домом. Они все еще надеются, что однажды Игорь... в этом участвовать. Если человечество стремится уничтожить себя, пускай. Пока что я понял, что лучше. Но я и твоя главная слабость. Ты не можешь существовать. Я сын Игоря. Может, и то, и другое вместе. Ok, c'est très perturbant. Je pense que là, actuellement, avec ce qu'on a sur les bras... Parce que là, c'est pas du tout all endings, hein, je sais pas ce qu'il me raconte. Oh! Enter Portals. On a peut-être un truc, les mecs, attendez. Ah, il a même fait ce que moi. Ah putain, ça joue en espagnol, carrément. Ah mais du coup c'est un Enter in the Portal ça. Ce qu'on a vu avant. Il aurait jamais dû prendre la voix anglaise. La voix russe c'est 6 fois mieux. Pour le coup la voix... Enfin je veux dire en général, quitte à parter vite fait, on se moque des voix russes. Parce qu'en général elles sont assez drôles à écouter, machin, ou le jeu d'acteur n'est pas présent. Enfin russe ou, vous m'entendez, ukrainienne. Et là en l'occurrence, moi je trouve que le jeu d'acteur il est 10 sur 10, pareil, c'est le talent de doublage derrière le jeu est exceptionnel. C'est peut-être même ça qui m'a appréhendé vers l'histoire, je pense. Il y a un truc de vraiment, c'est le talent. Et ouais, la voix, enfin la VA du coup, je crois qu'on appelle ça. Voix anglaise, bah pour nous c'est VA. Pour les étrangers c'est VE j'imagine. Voice English, ouais. Dans tous les cas, franchement, pareil. Doublage 10 sur 10, j'ai rien à dire. Mikhail avait l'air fou comme il l'était. Oliver était froid et... Comment dire? Le soldat parfait. Sachko... Pareil, il était dans son truc seul au monde, j'ai perdu mon frère et tout ça. Olga, j'ai moins connu, mais quand elle s'énervait contre moi parce que bah, j'ai fumé son mec qui était dans une tenue du nard. Franchement, ouais, le doublage VO en tout cas. VO parce que on baise les Russes, vive l'Ukraine aussi, c'est un peu comme pour la Palestine. Bah franchement,
chef-d'œuvre, voilà, c'est pareil, tout y était, il y avait rien qui manquait. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Franchement, je ne peux pas être contre ça, voilà. C'est pour ça que Chernobyl Light, je pense que je vais en parler encore un moment en stream. Et vous voyez, récemment, j'ai essayé de vous stream Fallen Order. Oui, c'est Fallen Order le dernier. Non, Jedi Survivor, pardon, je vous dis des bêtises, n'importe quoi. Manque d'optimisation alors que le jeu est pas... Enfin, il est beau, mais... À côté de Chernobyl Light, c'est pas le chef-d'œuvre du siècle non plus, j'ai envie de vous dire, il n'y a pas grande... Enfin, à mes yeux, il n'y a pas grande différence... Voilà, et franchement, ouais. C'est beau de se dire, voilà, bon, par contre, ça, non. J'ai mis en x2. Il n'y a pas de cinématique plus complexe, on finit toujours face à cet arbre, même si on avait pris l'autre choix. Quoi? Igor se tue? Il reste qu'Olivier à la fin? Bon. On va finir avec ce chef-d'œuvre. Les amis, en tout cas, même si je pense ne pas tout comprendre et ne pas tout cerner, déjà j'aimerais beaucoup avoir la chance de rencontrer les développeurs de ce jeu, qui pour moi frôle le chef-d'œuvre. Je suis marqué par ce jeu. Honnêtement, je pense que je vais finir par acheter le 2 dans la foulée. Mais je vais prendre un peu de temps pour moi parce que j'ai besoin d'un peu de recul. En tout cas, jouez-y. Jouez-y. Si je peux vous le recommander, c'est d'y jouer. Savourez ce jeu. Parce que vraiment, très marquant. Et juste, je sais pas quoi vous dire. Et si. Parce que là, je suis en train de voir ça. Enfin, on va plutôt mettre ça parce que vous me voyez. Igor. Stalker sinistre. Voilà. Je peux rien vous dire de plus. Je pense que le jeu explique très bien les choses. Voilà, c'est... Niveau magnifique, tout. Enfin, je ne sais quoi dire, voilà. Prenez soin de vous en tout cas les amis. Merci d'avoir été présent sur ce stream. Je suis heureux d'avoir pu acheter le jeu. Et d'avoir pu acheter la soundtrack qui est vraiment bonne. Bonne soirée tout le monde. Peace out. Tout que vous voulez, toutes les outros que vous voudrez. Passez une excellente soirée. Et puis, au revoir tout le monde. Enfin, soirée, on est 15h50. C'est plutôt une excellente après-midi. Je vous remercie. Au revoir tout le monde.